Так, всем добрый вечер. Сегодня Мерс 124, 2.8, 104 мотор. У нас висит ремень. Вот, собственно, так, для этого нам понадобится вот шестигранник на 10 миллиметров и головка на 13. Вот. Так. Так, вот. Вот видно, да, ребята? Вот этот шестигранник нам надо будет открутить. Не снять, просто расслабить, да? И потом вот этот болт. Так, давайте я лучше покажу сразу. Так, после того, как освободили вот на 13, начинаем закручивать. Сильно как бы нельзя, а то там может поломаться. Вот как-то так. В принципе, уже ремень натянулся. И обратно закручиваем вот этот шестигранный болт. И все. Уже вроде не свистит. Вот как-то так. Думал, кому-то будет полезен эта информация. До скорой встречи.